загадку загадали. Я не знаю. Ой, ладно, вообще ничего не отгадали, я вас с вами делать ничего не буду. До свидания, ходите пока. Разберемся. Синдол. Бусечка моя, я не поняла. Ты где вообще потерялся? Почему я должна тебя по GPS искать? Ну, девочка моя, такая ситуация. Меня тут съесть обещали. Ну и чё? Съели бы, потом вернули обратно. Тут несколько часов до Нового года осталось. А мне ещё вспомнить, куда мне ехать нужно. Дамочка, в очередь записываемся. Тут все красивыми хотят быть. Фи какая непрекрасная. А, я не прекрасная. Эй, тише, а то всех превращу в жар. Ой, а я не против. Зеленый в тренде. Буду модный. Селфи. Клакающий ты будешь, а не модный. Ветер сквозь снег пробиралась, и косы мои слегка растрепались. Слегка и потек макияж. Мне нужно красивой быть, срочно, сейчас. Мне через час хороводы водить, песенки петь, плясать и шутить. А ну-ка, стилист, мне красоту наведи, а то и подарка могу я лишить. Ой. Ты какая холодная. Я, между прочим, внучка Деда Мороза. И чё? А у меня папа президент. Но кто хвастается? Здравствуйте, здравствуйте. Внучка, ты звала меня? Да, дедушка. Ждут забот, детвора. Ехать нам давно пора. Будь хорошим, я прошу. Причеши ты ей косу. Эй, сказали же в очередь. Я вообще его первая арендовала. Яга, ты что ли? Опять праздник испортить вздумала? А, ничего не испортить. Просто красивой быть хочу. Замуж. Да и Новый год по-человечески отметить. Добрый хочу стать. Вот и будь добрый, пропусти меня. У меня елка, дети. А у меня счастье на кону. Будь человеком, Яга. Я уже поздравления новогоднее приготовил. Я домой хочу. У меня там холодец, оливье, шубка. А у внучки торт будет. Ой, а я парковалась, а где припарковалась, не помню. Нет, все равно буду красивой. Мама, помогите, пожалуйста. Чтобы мне Баба-Яга воспротивилась, сделай ей подарок на Новый год, чтобы она была добрая и прекрасная. Ну что, готов исполнить мой новогодний честно выигранный каприз? А ты готова исполнить мой, и если проиграешь? Вот сейчас смешно было, где я и где проиграю. Сейчас немедля появись пред нами, красавицей ухоженной такой. Та, что душою зла была годами, та, что звалась ногою костяной. Давайте я позовем. Позовем. Егорочка, ты где? Егорочка. Кто впустил в зал постороннюю? Девушка, покиньте сцену, у нас тут важный спор.
пор. Да стой ты, чего накинулась, девушка? А вы кто? Меня Ягулечки зовут. Стилист мне имя придумал и платье подобрал. Придумал? А как раньше звали? Баба Ягой. Сейчас я добрая и красивая. Но ты ведь злой и страшной должна быть. А я почему страшной была? Потому что у меня стилиста не было. Повелеваю тебе, проигравшая, исполняй мое новогоднее желание. Подари мне первый танец на новогоднем балу. Хорошо, согласна. Новый год к нам мчится. Скоро все у нас случится. Стоит только пожелать и подарок свой принять. Вечер близится к концу. Праздник в двери к нам стучится. Скоро чудо приключится. Забудь, разверни белый лист января. Новый год отправляется в путь, где-то рядом удача твоя. Научитесь настоящей доброте, искренне любить и свято верить. Душу содержите в чистоте, и счастье постучится в наши двери. С Новым годом! Спасибо! Классники, минут 15-20 перерыв.